Как черемица. Это высушенный аналог. Вот это вот так выглядит сама чемерица. Она, значит, можно против клещей делать настойку. Очень ядовита, внутренне запомните, а наружно она прекрасна. Она выводит педикулез, короче, избавляет подкожных клещей у скота. Волосы от нее шикарные становятся просто. Нас что интересует? Наши деды занимались, и, как показывает практика, эффект имеет вот это: наламываем корешков сухих. И растираем. Вот так. Сначала так поломаем. Раздробим. Вот такая штука получилась. И вот так, короче. Смысл понятен, да? У нас получилась вот такая пыль. Вот такая. И что делаем мы ее? Мы ее вынюхиваем. Это делали наши деды. Их развлечения. Ну и сейчас через некоторое время посмотрим. Короче, вызывает щекотание вообще вокруг носа. И чихая уже, замучился чихать. Ой. Вот это действие черемицы. Ну, кто может, да, в табак добавляют для крепости. Ой. И вот дедом заменяли, короче, вот эта черемица заменяла курево. Они нюхали черемицу за место курения. Солнышко, все, температуры-то нету. Приходится, ребята, печь топить. Забодяжили, короче. Чтоб тепло, снасти оторванные вчера, короче, подделать. Ребята, дубак вообще капитальный. Приходится печь топить, чтобы как-то согреться. На снасти подделать. Вчера грузиков много оторвали. Все заново. А тепла-то нету. Вроде это и солнышко, и все. А тепла вообще, как видите. Выходишь, короче, и холодно. Дрова. Само катится. У нас в домике тепло. Процесс томления идет вовсю жаркую. Давайте посмотрим, сколько у нас на градуснике. О, комфорт. Решил какую-то чурку двумя колунами расколол. Блесница, по-моему. Давайте посмотрим. Она имеет плотность самую большую в тайге. И большую теплоемкость, короче. Листва. Ну что делаем, грузики? Свинец у нас. Расплющиваем весь его. Свинцовую пластину. Будут грузики. 5 грузиков нам осталось. Ножом режем на пластинки, на квадратики. В домике тепло. Тут можно заниматься и снастями. Вот так. Красава просто. В теплоте, но не в том холоде. Ну вот, в теплоте в домике подделали. Там дубак такой. Видите, вот такую мушку поставил. Грузик Серега дал вчера. И мушку из дайбинга Сережа тоже дал нам. Вот спасибо ему. Будем пробовать. Ну, на леску 0,4 ставить. А поводковую 0,3, короче. Чтобы, короче, этого... Чтобы траву-то всю, короче, обрывал, чтобы крючки разгибались. И не было потери, обманок. Ляжем, отдохнем. То умаялись, короче.
Хорошо. Опа. Вид прекрасный из окна. Тепло. 30 градусов. Умаялся что-то от холода. На улице ветер. Даже неохота выходить, короче, ребята. Такой, он холодный ветер. Лучше в избушке полежать, потолок посмотреть, переждать, пока теплые дни настанут. Вот она, красавица, рыбка. Ой, красавица. Улов надо спрятать будем вот так. Вот пихтушка. Пихта, короче, имеет свой аромат сильный. Запах зверя отбивает. И солнечные лучи рыбку сохраняют. То есть ни зверь не возьмет. И от солнца спрячем. Вот такой схрон. Временный. Не знаем. А так просто оставим. Просто зверь подберет. И солнце подпортит. Таскаем лодочку на себе. Заносим. Сейчас поплывем на эту сторону. Ветер сегодня. Кидрач. Вон лодку несет без весел. Только шум. Ну, прибин реки смотрится вот так. Красота. Высокие, еще пиковые. Монотолстая. Два борта в реке, чтобы, короче, солнышко светит, не нагревало лодку и баллоны не портились. Короче, сдержу я слова истерики, но опять, ребята, зацеп. Ёжиков ты хренов, блин. Я самый несчастный человек на свете. Ёлки-моталки, самый несчастный. Уже 15-й раз, наверное, этот зацеп на зацепе. Короче, леску надо 4 ставить, а поводковую 3. И драть, короче, чтобы она полностью распушился этот. Крючки гнулись. И опять, ребята, и опять зацеп. Как они заколебали. Осталась одна обманка. Ну, вот так вот все. Смотрим, ребята, кто тут? О, смотрите какой. Смотрите какой он. Вообще, какая красотища. Посмотрите. Взял на вот такую нижнюю. Все запутал, гаденыш. Все решалось просто. Не стал нижнюю обманку ниже грузика ставить, а сделал 2 верхних. 2 верхних. Вот одна и вот. И все. Оборвал еще одну обманку. Ну все, ребята, собираемся, короче, пойдем домой. К нам домой. Идя по тропинке, ребята, заодно возьмем черемшички, сорвем себе. Вот такой, о, пучочек. Поставили водичку с картошкой на таежную плитку, на таежную печь. Картошка сварилась. Рыбка наша готова. Угощайтесь. Ну вот чай готов. Видим много норок мышей. И подходим к травинке и видим. Вот он сидит. Раскрыл лапки. Ребята, смотрите, какие такие листочки. Но это не линея. Это другой цветок. Это не линея. Это не линея. На улице эти кондитеров. Затопим печку. Этот уже 7-е сутки сидит. Ждет хозяина. На улице 0 градусов. Вот это, ребята. Черемша подкушена на нашем месте, значит был медведь. Но в остальных местах не видно. Черемша целая. А тут явно подкушена сверху. И тут лист оборван. Иду на штаны. Посмотрите, клещ. Ну, он заторможенный и упал.